Компания «Камины Москвы» закончили камин в современном стиле, бразильский сланец, Black графит полированный, топка с панорамным Г-образным стеклом, с подъемным механизмом, можно стекло опустить. Сейчас пока демонстрируем в открытом виде. Правее находится ниша для дров, такая вот довольно-таки вместительная. Немножко притоплена ниша. Камин в современном стиле. В современном доме из бруса. Сейчас я закрою стекло. Можно использовать таким образом. Такой красивый дом в современном стиле. Камин попытались сочетать с лестницей, тоже серого цвета, но в целом получилось отлично. Всем спасибо за внимание. Компания «Камины Москвы». Заказывайте. Подберем варианты, просчитаем.